Друзья, всем привет! Сегодняшняя тема будет, как я и обещал, мы сравним рев и тент. Давайте. Мне напомнило, что я должен записать этот ролик. Напомнил один из подписчиков, который написал комментарий. Сейчас я его зачитаю. Вопрос. Когда рев работает, спать невозможно? Ответ. Ребята, человек без сна умрет. Но я же жив. Ну а чтобы не быть голословными, давайте с вами заведем рев. Я вот сейчас нахожусь на улице, тут довольно-таки ветрено. Мы стоим в Аско, Рамфьорботен, недалеко от Тромса, 30 километров. Вот ветер дует, окружающая среда, как вы слышите. И сейчас давайте заведем рев. Заведем и послушаем сначала снаружи, как оно звучит. Пока будет думать. Вообще для сравнения нам и потребуется рев, он у нас есть, и тент. Тента у нас нет, потому что здесь очень мало тентов на самом деле. Завели. Идем в кабину. И надо закрыть верхний люк. И раз. Вот мы закрылись полностью, окна у нас закрыты, люк у нас закрыт, рев работает. Ну пойдемте приляжем. По-моему, замечательно. Вы меня слышите? Наверное, слышите. Я сейчас могу оставить запись как с внешнего микрофона камеры, так и с этого, с которым я тут валяюсь, нагрудный. И вы сами для себя решите, слышно или нет. Там чуть-чуть дребезжит. А, это на спальнике у меня тренога валяется, дребезжит. Это можно поправить. Если вам вообще слышно, там еле-еле. Вот, а сейчас я рев выключу. И точно так же лягу на спальник. И выключаем холодос. Вот еще коллега завелся. Ларс Прим стоит, тарахтит на старичке Вольво. Но это не мешает. Ну и давайте. Точно так же все закрыто. И... Как слышно, прием. Рев не работает, я с вами говорю. Найдите 10 отличий. Как вам? Точно так же на том же месте лежу. Ну и, соответственно, я думаю, спать тоже можно. Да? Пам-парам-пам-пам. Я лежу и не жужжу. Опа! Так, ну, перейдем к более детальному сравнению, наверное, тогда. Кстати, не забывайте, что на каждом холодильнике есть вот такая функция старт-стоп.
и Continuous. Нюанс такой, что если вы хотите спать спокойно, то лучше выбирать Continuous мод, то есть режим, когда холодильник будет работать непрерывно. Почему? Да, в принципе, просто. Потому что младенцы, например, засыпают под монотонный шум очень хорошо. У них это работает. И, соответственно, человеку проще заснуть под какой-то монотонный шум, чем если у вас постоянно над ухом будет тишина, жужжание, тишина, жужжание. Ну, в кабине жужжание, снаружи шум. Поэтому чисто совет всем реферовцам, начинающим и бывалым, если вдруг не пробовали, попробуйте. Потому что есть очень много продуктов, которые реально можно возить на старт-стопе, не парясь абсолютно. Холодильник будет там раз в трое суток заводиться, и все. Поэтому та же рыба, например, осенью очень хорошо идет, на новых холодильниках особенно. Этот, он с дверьми, сейчас мы его осмотрим быстренько. Вот. Ну и даже он, если он в хорошем состоянии, то он очень хорошо держит температуру. Так, давайте более детально тогда осмотрим все это хозяйство. У нас здесь есть палетники, так называемые. В палетниках у нас есть поперечные держатели. На тентах тоже такого образца есть, но эти крепятся в специальные распорки на стенах. Запасное колесо и крепежные уголки. Это говорит о том, что хотим мы или нет, груз крепить все-таки здесь тоже надо. Не весь, не всегда, но примерно в 5% случаев из 100 приходится крепить. О, этот прицеп уже старый, один из самых старых, который есть в SAO Auto. Бак. Такой штуки, как топливный бак, нету на тентах. А здесь он есть, и его надо заправлять. Следить за уровнем и заправлять. Баки опять же разные, но суть одна. На нем нету, даже на этом прицепе, правая сторона не открывается. У нас самый хардкорный вариант. А именно, у нас здесь есть и боковые, не боковые, а перегородки температурные. То есть 2 температурных режима можем возить. И из крепежных инструментов у нас есть вот эти вот крепежные столбы. И вот здесь такие пазы с расширениями характерными. Для чего? Да, в принципе, сейчас увидите для чего. Для крепления груза, очевидно же. Так, закроем это дело. Что-то мне подсказывает, что мы завтра повезем в заморозку. Одной рукой это немножко сложновато делать. Но возможно. ADR табличка, так же как на тенте. Ой. Да. Вечная боль ADR табличек. Вот эти вот пазы протираются, и она отваливается. Ну и петли. Петлям тоже скоро хана придет. Для температурных стенок у нас имеется вот такая штука. Я ее показывал в одном из роликов.
для того, чтобы их переставлять и двигать. И также у нас есть полный комплект ремней. Отличие от тентовских ремней — это вот такая конфигурация нижнего крюка. Он как раз вот все расширения вдевается и сдвигается немножко в сторону. И держится. А замки обычные, стандартные, как везде. Вот и вся разница. Палетники сквозные. Вот еще подсыпка здесь есть. И там еще в глубине одна запаска за щетками. Закрывать не будем, потому что у нас под колесом балки стоят, чтобы кабина поровнее была. Так. Как вы видите, комплектация в принципе практически такая же, только меньше навесных деталей реально, чем на тенте. Крепить груз надо сборники. Обычно я креплю, например, сборные грузы, когда там всякие бочки, палеты, запчасти, детали. Бывает, трубы там сверху лежат, короче, напихают всякой фигни. Вот тогда там надо немножко подумать и что-то закрепить. В остальном грузы — это рыба. Ее никто не крепит, я надеюсь. И всякие такие палетные грузы, которые просто тупо ставишь туда и забыл. Вот дрова мы везли, по идее их тоже вроде как крепить надо. Но на самом деле, если посчитать по тоннажу, то этот холодильник, он рассчитан на такой груз, и крепить его нафиг не надо. Поэтому тут все просто. Открыл, закрыл, поехал. Включил температуру, если надо. Если не надо, не включил. Маленький нюанс. Как видите, у нас сейчас тут лето, солнышко, красота. Сейчас я покажу, какая тут, кстати, красота вообще вокруг. Просто посмотрите, какая там красивая долина. И вот там горы. Вот оно, Аско. С другой стороны мы завтра будем грузиться на Танабру. Здесь гора, а здесь парковка. Как видите, ни одного тента. Все рефы. Все рефы. Обратите внимание, Борис не может, как все. Я встал с жопы сюда. Кто угадает, почему я так сделал, пишите в комментарии. Интересна ваша версия, почему я так встал. На секунду, ни один из этих рефов не работает. Так что вариант с рефом отметаем сразу. Перебрались в машину, потому что ветер все сильнее. И даже если я там дохлую кошку на микрофон нацеплю, то все равно будет хуже слышно. А зачем? Тем более, в принципе, реф я вам показал. Ролик, ссылка на ролик про реф будет в описании. Там я тоже, в принципе, рассказал основные нюансы. Так вот, нюанс летом. Жарко. Хочется открыть окна. И вот тогда реально шум может начать надоедать. К сожалению, это так. Поэтому правило: днем работаем, ночью спим. А если приходится спать днем, то пользуйтесь стояночным вентилятором. Это хоть немножко спасает ситуацию. Или же реально у нас это практикуется и вполне нормально, если уж совсем аномальная жара, просто не глушить двигатель. Думаете, кто работает в Испании, они знают, как бороться с жарой на рефе. У нас здесь таких проблем на самом деле нет, потому что летом средняя температура по больничке это где-то 16-18 градусов. На юга спускаемся, там, конечно же, вот сейчас коллега говорит плюс 30, а у меня здесь сейчас плюс 17, так что вполне терпимо.
Для меня минусы работы на рефе — это готовность 24/7. То есть приходится и ночью ездить, и быть готовым через сплошные девятки ездить. То есть работа, которая 24/7 реально происходит, крутится. Что еще? Ну и то, что берет чуть-чуть больше времени, это надо заправлять все-таки периодически его топливом. Я не знаю, это минус, не минус. Может, кто-то забывает это делать, не знаю. Что я работал на тенте, что я работал на рефе, сон одинаковый. Да, единственное, что иногда приходится на рефе спать днем, потому что ночью ты фигачишь. Вот как вот последний выпуск у меня был. И то сейчас тут светло, так что довольно-таки просто это дается. Плюсы: реально простая эксплуатация. Даже с боковыми створками ты их просто открыл, закрепил, и все, тебя загрузили. Главное ремни закидать. Ты точно так же можешь их закрепить, перекинуть через крышу. Пожалуйста, грузить там доски, все, что хочешь. Кстати, доски мы тоже возим, так же, как и тенты. И вполне успешно. И да, вот доски мы крепим, потому что вот эти вот стопки, они требуют вертикального удержания, потому что от стенок они на некотором расстоянии, бывает, даже до полуметра стоят. Поэтому ремни нужны. А так, рамповые загрузки в большинстве. Рыба 50/50, где-то на рампе, где-то вот вручную роклы, приходится ее затаскивать. Что тоже несложно, если правильно расположить машину, то подъехал, загрузил, включил холодильник, убедился, что у тебя выставлена температура, и в путь. Тенты. Ну вот с тентами тут уже, ребята, сами знаете. Разобрать, с двух сторон загрузить, ребра разобрать, стойки разобрать, отодвинуть. Крепится практически все, кроме самых легких грузов. На тентах, что я работал, там, ну, 70% грузов ты должен крепить. Остальные 30% это, может быть, там всякие легкие чипсы, какая-нибудь легкая, я не знаю, легкие палеты с какими-нибудь салфетками, или, например, палеты с какой-нибудь изоляцией в рулонах, которая стоит вертикально, и их просто не закрепить. Резинки на пол, в принципе, тоже надо бы ставить на тентах, что от продольного скольжения. Постоянный перекос. Всегда встает прицеп винтом, под тяжелых грузов бывает задние. Эти задние створки не закрываются, приходится ремнями перетягивать, регулировать боковины, чтобы крюки зашли в пазы. Зимой замерзает тент. Прошел дождь, замерз тент, тяжело. На ветру тяжело. А плюс у тебя никто никогда не шумит над ухом, и ты работаешь днем 99%. Да, ребят, днем ведь ты на тенте работаешь. А на рефе еще один, наверное, минус — это то, что все-таки на юге, на парковках, я стараюсь либо развернуться, либо как-то запарковаться все-таки в стране с работающим рефом, потому что в самой Скандинавии непосредственно вот средние высокие широты всем по барабану вообще. Все привыкли к этим рефам, встаешь рядом, никто тебе слова не скажет, никто его тебе не выключит. В Европе, ребята, я знаю, это проблема. Если ты на рефе вклинишься в тентовую какую-нибудь парковку, ну, образно говоря, тентовую, могут возникнуть проблемы или вопросы. Но работа есть работа. На данный момент и по географии, и по всему мне на рефе как-то прикольнее. На тентах, даже под этой же САУ Auto, я не ездил в такие вот места, как вот здесь, которые снимай, любуйся просто каждый день. Тут съемок можно не бесконечно делать, особенно с дроном. Дрон это вообще бомба. Просто отвал башки полный. Тут такие пейзажи можно снимать, залюбуешься. Но мы не об этом. Поэтому, как спать? Ложишься на спальник и спишь. Все просто. Летом я пользовался, кстати, летом портативным вентилятором дополнительным, вешал себе на куда-нибудь наверх, и чтобы он сверху еще меня обдувал. Тогда тоже спасает от жары. Следи за уровнем топлива, не забывай правильно выставлять температуру. И оценивай трезво, надо крепить груз или не надо. И все будет хорошо. Ну и самое, пожалуй, отличие. Тент всегда дешевле. Увы.
Соответственно, и оплата дешевле. Это, пожалуй, решает все проблемы с работающим рефом, с жарой и с прочими делами. Ну, это так, образно говоря. Телефон задолбал без чехла, он падает, скользит отовсюду, а чехол наденешь, ничего в него не воткнуть. И завтра мы поедем в Танабру, как раз таки загрузим тоже температурный груз. Почти 100%, что это будет температурный груз. И будем в Тана ждать рыбку. Просто тента у меня под рукой нету. Реально, я вообще здесь на севере тентов почти не вижу. Поэтому трудно взять тент и показать вам. Да вы и сами знаете, что показывать. На тентах почти все начинают на тентах, почти все работали на тентах. На холодильниках все-таки меньше народу. Все, на связи.